все получится, если ты не остановишься и разрешишь себе ошибаться, зная, кто ты есть на самом деле. Все вокруг улыбаются. Здесь кто-то вообще ошибается? Посмотришь вокруг. Все красивые, с большими результатами, идеальными отношениями. Уже в 22 года живут на Бали, уже 5 детей. Счастливые отношения с юбкой в пол. Едят сыроедческий борщ, пьют правильную воду. В полной осознанности, с красивым рельефным телом. Улыбаются в идеально белые 32 зуба. Эй, только я вчера в 3 ночи ел пиццу и бургер и пил 3 дня подряд. Только я по очереди совершаю все возможные ошибки в отношениях, про которые я когда-то думал, что это точно не про меня. Только мне отказывают во встречах, пристыжая моей же собственной глупостью. Только у меня ощущение, что все убежали вперед. Все все понимают. У всех все получается там, за стеклом. А я смотрю на их улыбающиеся лица, чуть потолстевший, в шортах, и на мои руки капает мороженое. А в их успешный поезд вроде и можешь еще успеть запрыгнуть, но чего-то стоишь в оцепенении. Только я разрываюсь между болью от того, что я гнил в текущих обстоятельствах, и у меня не получается делать вид, что я дышу под водой. Болью, которую я наношу себе и другим, когда иду туда, где еще не был, под осуждающие, но чаще по-доброму сочувствующие взгляды людей. И только говорю себе: не останавливайся. Страдать от этих переживаний — самое эгоистичное, что ты можешь сделать для себя, людей и мира. Так ты ничего не делаешь, а только переживаешь. Двигайся, ошибайся, живи! Нет другого способа познать жизнь, как только через ошибки. Я хочу обнять каждого ошибающегося, потому что знаю, как это непросто. И хочу вас попросить, пожалуйста, не прекращайте. Ведь каждый цветок, который расцвел, прекрасен. И все, что вы делаете сейчас, в конечном итоге стоит этого. И знаете, если вам кажется, что сейчас все медленно и ничего не получается, это значит, что для внешнего наблюдателя вы мчитесь со скоростью пули. И прямо сейчас создаете тот результат, который в моменте можете не осознавать. Все получится, если ты не остановишься и разрешишь себе ошибаться, зная, кто ты есть на самом деле.